Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня я приехал на такую вот местинку. Сейчас место покажу, на какие я приехал. Что я сюда приехал, бо я чуть ниже. Советские монетки находы, в ранние советики, поздние советики. Ну, вот такие коп сегодня интересные будут. В основном по советикам. Такая вот, друзья, местинка. Цикава. Лисочек что интересно, что я сюда заскочу, бо тут все возвышенность, яка оно, оно, видно. Горб який в лесочку. Такая вот, друзья, местинка цікава. На сегодня тут пройдуся, а так по этой возвышенности. Потом там нижче, по під самим болотам, похожу, покопаю тоже. Там у нас за тими кущами. Еще тут пройдуся, тоже типа возвышенности, оно, оно видно. Очень ну, интересно, тут Де то має бути поселуха, то ли Черняховської культури, то ли Візантії, то ли Київської Русі, з Київської культури. Бо тут дуже-дуже багато курганів чуть далі. Де-то кілометр відсюди, півтора кілометра звідси. Дуже-дуже багато курганів. Така от друзі місцинка на сьогодні. Походжу, полажу, подивлюся. Думаю, находочки какие-то будут попадаться. Ну что, друзья, у меня уже есть порва находочка. Так вот, ямочку выкопал. И дало порву находочку. И это у нас кусочек подковы, друзья. Такая вот подкова была, половинка подковы. Такая вот находочка. Ну что, шукаем далее. Ну у друзья, очередная находочка. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Походу гильзач. Такая вот находочка. Что-то написано. А ну, да. 36 67 НРК Такая вот, друзья, находочка. Ну что, шукаем далее. Следующая, друзья, находочка такая вот. Это, походу пуля. Такая вот, друзья, находочка. Пуля. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Сейчас будем дивиться. Что у нас за находочка так? 20 копеечек. Опять щитовычок. Сейчас, друзья, я на и, и получше покажу, что за монетка. Такую вот, друзья, монетку выдала. 20 копеечек 1931 год. А тут такие. Ну что, шукаем далее. Следующая, друзья, находочка выпала. Такая вот находочка. Сейчас будем Дивиться, что у нас за находочка. Ручка одножа. Сейчас, друзья, я и про труда получше покажу, что у нас за ручка такая цикавая такая вот, друзья, замечательная ручка от ножика. Нержавеющая сталь, город Павлов. Такая вот с одной стороны. Ручка. Жалко, что не целый, конечно, ножик. Город Павлов. Ну и с другой стороны тоже есть клеймо. АРТ и М 50Г Кирова. такая вот, друзья, находочка классно. Ну что, шукаем далее. Все-таки, друзья, не, зря сюда зашел на цей горбик. Или наконечник копья, или что-то наподобие наконечника копья. Такая вот, друзья, находочка. Классно. Да, навірно наконечник копьяби за все. Така от находка класна попалася. Не глибоко було де то полштика лопати. Така от, друзі, класна находочка. Ну а тут дерев'яшка вставлялася сюди. Ну что, друзья, шукаем далее. Следующая, друзья, находочка такая вот: перочинный ножик. Такая вот находочка. Ну что, шукаем далее. А мы, друзья, очередная находочка выпал такие от кругляшочек. Сейчас будем думать, что у нас за находочка. Монеточка, походу. Десятикопеечный щитовычок Да. Такая находочка. Сейчас, друзья, она и про труда получше покажу, что за монетка такая. Такая вот, друзья, монетка. 10 копеечек щитовичок. Тер, тер не оттирается. А 1932 год. И ну, с этой стороны такая вот. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Это, походу, еще один гильзач. Сейчас поднимемся на клемму не видно, к сожалению, никаких крем на нем. Такие вот, друзья, гильзачик. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Сейчас будем дивиться, что нас за находочка. Монеточка. Ранний советик. Да. 20 копеечек 1935 год. Да, друзья находочка ну что шукаем далее а у меня друзья очередная находочка сейчас будем дивиться, что у нас за находочка входу но какие-то загнутые да монетка 20 копеечек щитовичок Сейчас, друзья, я его протруй получше покажу, что за монетка такая. Так вот, друзья, монетку выдала. 20 копеечек щиточок И тоже 32-й год. Погнута она. Такие от монетосик. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Так вот, ямку выкопал. Монетка так в бочине лежит. Сейчас будем дивиться, что он за монетка. Трешечка. Сохранчик, який бодрый. Да, три копеечки, 1950 год. Такая вот, друзья, находочка. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Сейчас будем дивиться, что у нас за кругляшочек такий лежит. Пуговка. Такая вот. Пуговка. Ну что, шукаем далее. А мы на друзья очередная находочка. Ходу монетосик. Сейчас будем думать, что за монетка. Ранний советик. Пятнадцать копеечек. Тридцать год. такая вот находочка ну что шукаем далее а у меня друзья очередная находочка походу монетосик сейчас будем дивиться что за монетка Десять копеечек, походу. Да, 10 копеечек, 1935 год. Такая вот, друзья, монетка. Ну что, шукаем далее. Ну что, друзья, водами итог копа. Чернинки трохи накопал он в мешку, всякой разной такой там чуть тоньше -чуть, чуть, чуть тоньше такая вот чернинка просто на охота уже ее с мешка собрал на охота уже ее с мешка выкидывал такая вот друзья там чернинка мелочевка всякая гильзачи алюминий медяшки кусочек там зовсім так Такие еще от железа. Всякие разные. Мелочь, толстенькие, тоненькие. Ну и до интересного, друзья, что попадалось сегодня. Ножик с клеммой. Такие. Вот. Точнейшие от ножика. С такой вот клейм, клеймом, с таким вот. С одной стороны с другой стороны Так и перочинный ножик Обычный Так, поехали 7 монеток Ранних советиков 3 двадцаточки 1 трешечка 2 десяточки И 15 копеечек так, и вот. Ну и друзья самое интересное находочка наконечник. Вот копья. Такая вот находочка. Классно. Во. Так, Такие вот наконечник от копья себе. Палка оставлялась. Ну что, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи на копе. Ну и пока.